актовом зале администрации состоялась торжественная церемония подведения итогов районного конкурса «Новый год стучит в окно». В конкурсе было заявлено 38 конкурсных работ. Конкурс проходил в 10 номинациях. В номинации «Лучшее оформление учреждения культуры» первое место занял Берегчульский дом культуры. За лучшее световое оформление здания первое место занял Полонкольский сельсовет. За лучшую снежную фигуру первое место занял Центр культуры Солбан. По всем 10 номинациям участники заняли призовые места. Им вручили дипломы и сертификаты. За третье место 1000 рублей, за второе 2000 и первое место 3000 рублей. Приз зрительских симпатий достался кабинету бухгалтерии администрации района. Гран-при получил Бульдин Василий Николаевич из села Аскиз. Каждый участник творчески подошел к оформлению зданий, и благодаря их фантазии скучные здания оделись в яркие праздничные наряды.